Красота, речка, на которой мы рыбачим, отдыхаем, природой любуемся. Просто красота. Вот такой бугор. Внизу там лодочки стоят у людей. Вот так, видите, какая коса, пляж. Все классно. Природа. Отлично. Ну, путем. Ну все, завтра на рыбалку собираемся. На эту речку. Вот, давайте до встречи. Добрый вечер, рыбаки, охотники, туристы, любители природы. Мы сегодня с Даной поехали на рыбалочку. Порыбачим, посмотрим, поснимаем. Едем такой, как лесная дорожка. Ну, сейчас асфальт закончится. Здесь лыжники бегают. Вот такая полянка. Сейчас поедем дальше на речку. Вот тут поляна. Мы едем дальше. Здесь отдыхают некоторые люди. Чуть-чуть развертелся. Посмотрели полянку. И поедем сейчас по лесной дорожке. Вот спросил местного рыбака, он едет туда же на реку. Вот я говорю, давай меня проводи, потому что я первый раз по этой дороге еду. Мало ли что, своротка куда-нибудь поверну не туда и не попаду. Сейчас сказал, говорю, ты давай потихонечку, а я за тобой поеду. Данка уже вперед, за ним побежала. Он тоже сказал, что едет порыбачить на удочку. Я говорю, давай, поехали вместе, порыбачим, посмотрим, что да как, половим рыбешку, какая попадет. Вот такие. Вот речка недалеко. Ну, надо ехать, конечно. Пешком можно дойти. Ну, некоторые ходят пешком, если техники нет. Вот. А мы потихонечку на машинке поедем, доедем, посмотрим, полюбуемся рекой, порыбачим, поснимаем до утра. Ночью, может, поспим немножко до утреннего клёва. Так будем нормально, в принципе. Лес красивый, сосновый. Сейчас доедем, я там еще потом. Добрый вечер, рыбаки, туристы, охотники. Видите, закат, солнышко, красота, речка спокойная, Дана у меня гуляет. И вот, посмотрите, какая красота, только любоваться можно. Вечерний закат солнца, река и тишина. Рыбка немножко плещется маленькая. Я тут сделал костерчик, вскипятил чайник, но не на костре, правда. Взял с собой газовый баллон. Вот, и на газу, думаю, побыстрее вскипячу, а потом уже можно будет на кострике. Вот видите, у меня уже чайничек кипит. Все, сейчас мы сделаем кофейку, попьем, перекусим и пойдем попробуем покидать еще спиннинг. И закину доночку на опарыша, правда, придется, наверное, червей не накопал, некогда было. Ну, все равно хорошо, пойду
посмотрю, что-то как. Все, спасибо. Добрый вечер, рыбаки, охотники, туристы, любители природы. Вот я уже вечер встретил. Природа классная, закат, солнышко садится, там тучки где-то далеко ходят. У меня кострик горит небольшой. Сейчас я на него что-нибудь поставлю, сварить. Ну, для таких походов я временных беру с собой газ, ну, горелочку, чтобы быстро это приготовить и быстренько что-то оформить. То, что пока собираемся, уже вечер, надо уже рыбачить. С собой также беру палаточку, ту же зимнюю. Правда, я ее еще не распаковал. Сейчас я буду паковать, может быть и не буду, потому что природа хорошая. Можно, в принципе, сейчас пойти порыбачить еще. Спать, может, и не буду. Посмотрю, как чего. Вот, беру такую раскладушечку. Она советских времен. Такая, без тента, или как там его сказать, лежанки. Просто чисто беру фанерку и использую ее вместо стола. А когда спать ложиться, вместо кровати раскладушечку. Не на земле. Очень удобно. Но это, конечно, с собой брать можно в тех случаях, когда едешь на каком-то транспорте. С собой-то, конечно, не повезешь, много не потащишь. Вот так взял, разложил столик, покушать, а потом можно и поспать, разложить. Специально фанерка у меня тоже беру. Ну, тут, правда, я фанерку взял большую. Немножко ее надо было подготовить. Ну, некогда было подготавливать. Была старая фанера, тут была троечка фанера, она у меня немножко провалилась. Под моим напором, как говорится, тяжесть может моя. А нет, вообще-то она такая была старенькая фанерка. И не выдержала. Она выдержала, но она прогибается очень. А так классно. Вот видите, тут столик. Люди отдыхают, рыбачат, наслаждаются жизнью, природой. И удовольствие получают от этого. Сегодня тишина. К вечеру все успокоилось. Ветер стих. И вода, река Штиль. Ветра нету. Вот здесь хорошо можно потроллить. Но сегодня я взял чисто резиночку небольшую. Потому что приехал только на вечерок один. Ну, если на второй останусь вечер, то так с лодочки порыбачу. Стану на якорь и порыбачим с лодочки. А так сейчас закину доночку. И так буду потихонечку смотреть, любоваться, наслаждаться природой. И вы со мной смотрите, наслаждайтесь, любуйтесь. Дана что-то у нас задумалась, сидит. Сейчас я у нее посмотрю, что она там сидит. Что-то кого-то увидела, наверное. Посмотрите, Дана задумалась, а вот что-то пошла. Побегала, набегалась уже на природе. Дана, чего делаешь? Он тут, вот он, что-то тут ищет, находит. Да, Дана? Ай, молодец. Собака отдыхает, наслаждается природой. Скоро уже опять осень. Пойдем в лес на охоту. Она побегает. Здесь, пока мы ехали, здесь, видать, в лесу-то, может, и белочки или что-то гавкало, что-то бегало. А так, посмотрите, какая природа. Красота. Одно только удовольствие.
Снимаю для вас. Любуйтесь. Наслаждайтесь вместе со мной. Закат, солнышко. Ну что, Дана, иди. Дана. Иди, она тут наслаждается тоже, бегает. Что собаке надо? Тоже волю, природу, чтобы она тоже ощущала себя не заперти, чтобы не на цепи сидела. А также гуляла, наслаждалась. Да, Дана? Да? Ой, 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 ой. Все, она меня. Сейчас она тут всегда говорит, мне надо меня почесать немножко за ушами. Обалдеть. Все, у меня что-то костик немножко тухнет. Да, я так выложил. Сейчас я его пошурудю немножко, и он у меня разгорится. Вот. Дров с собой не брал. Тут у ребят, видать, кто-то оставил немножко. Я так немного растопил. Для дымка, для удовольствия. А так, все хорошо. Сейчас настрою удочку, пойду заброшу. И буду ловить рыбку. Добрый вечер. Я вот собрался сделать удочку донную. Немножко подправить. И буду на нее рыбачить. Вот. С собой беру ящик сейчас зимний. Там у меня все инструменты. Всяко разные удочки, крючки. Вот такую сделаю донную. Правда, грузик очень маленький будет, может на течение сносить. Ну, попробую. Ничего страшного. Сейчас сделаю. Все прибамбасы, крючки. Всяко разные. Вот. Возьму крючочек, наверное. Что, ребят, я вот сделал такую донную удочку на быструю руку. Вот это у меня будет грузик. На ту же спиннинговую удочку, удилище. Просто где поводок, сюда грузик сделал. Здесь поводочек. Вот на этот поводочек я посажу опарыша и пойду попробую по рыбачу. И вам, вместе с вами, конечно, пойду по рыбачу. Посмотрим, может что-то поймаю. Все, ребята, я удочку снарядил. Живцов насадил на крючок. Так что пойду сейчас попробую закинуть и буду ждать поклевки. Тут у нас бережок крутой. Сходить можно, но, ну как сказать, можно и нужно. Видите, какой крутой сразу бережок. Приходится нам немножко спрыгивать на бережок. Ну, это ничего страшного, это для зарядочки. Все это классно и хорошо. Сейчас пойдем закинем удочку. Надо аккуратней. Тут берег крутоватый. Ну вот, сейчас я и закину удочку. Так что ж, вот пока я вам покажу бережок, речку, потом дальше. Так, ребята, на берегу я смотрю, куда смотрю. Вот сейчас буду забрасывать удочку. Снасти сделали. Все нормально.
Все отлично. Беру удочку и забрасываю. Будем ждать поклевку. Мы рыбачим, наслаждаемся. Здесь, в принципе, что у нас? Вот видно поводочек, удочку. Если будет клевать, она будет дергать. Ну, пока молчит. Значит, ничего нету. Ну, леска ушла вдоль берега. Значит, она грузика мало, не хватает. Уносит. Надо будет грузик добавлять. А грузик большой, я не знаю, у меня такого большого грузика-то и нет с собой. Так что, ну ничего, посмотрим. Видите, как рыбка играет. Вот. И сейчас еще одну удочку сделаем. Чисто поплавковую. И попробуем так половить. Может, что-то и подойдет. Какой-нибудь окушок. Может, что-нибудь побольше. Может, поменьше. Нам главное, что красота. Пойду я посмотрю еще раз. Может, уже и дергает. Ну, вот, видишь, тут не слабовато. Слабоватый грузик. Надо будет мне менять грузик на более большой. Ребята, первая попытка пошла чуть-чуть не так. Был зацеп. Пришлось дергать. Сломался один крючочек. Потому что он у меня был двойной. И где-то что-то зацепилось. Дно я тут еще не знаю. Но тут ребята рыбачат точно не знаю на что. На донке или на удочке. Но, видать, коряги есть. Вот сейчас у меня был зацеп. Пришлось в наглую вытаскивать. И крючок сломался. Но ничего, я сейчас его поменяю. Ну, в принципе, можно и на один пока порыбачить. Но грузик надо увеличивать. То, что сбивает его. Уносит вниз сразу и вдоль берега встает. А вдоль берега уже, может, там мелочи будут щипать. Не та рыбка маленькая. Ну, а так все хорошо. Уже вечер. Чуть-чуть стемнело. Но все равно красота, тишина. Сейчас еще раз сделаю удочку донную. Поставлю грузик чуть-чуть побольше. И попробую еще закинуть, пускай стоит. Может, что-то и поймается. У меня есть такое небольшое приспособление. В принципе, это все могут делать. Для того, чтобы немного осветить столик свой. Вот я сейчас его подцепил. У меня сейчас закрою дверь. Потому что у меня тут Дана. Дана, ты что, спишь? Отмахивается от комаров. Кушает их всех. Ловит. Да, Дана? Отмахиваешься, да? А, вот видишь, как ловит комаров. Мешаются. А, мешаются тебе, да? Дана? Они тебе мешают, да? Вот они негодники, да, какие. Вот они негодники-то, да, какие. Ты с ними, или ты с ними играешься, или ловишь их, да. Ну-ка, лови. Не дают тебе поспать, да? Отдохнуть не дают? Да. О, посмотрите, как она ловит их. Для того, чтобы ей спокойно было здесь. Она их отмашку им дает, ловит их комаров, гоняет. Зажирают комары, да. Но комаров появилось очень-очень много. Была мошка вечером, а сейчас комаров куча. Кажется, может, слышите, они как жужжат. Вот. Они так жужжат. Ну давай, Дана, отмахивайся. Пускай она отмахивается. Что ей делать-то всю ночь? Вот я говорил,
приспособление. Да. Костерчик разгорелся. Классно. Природа. Вот мое такое небольшое приспособление. Лампочка горит, отсвечивает, правда. Вот видите, можно всегда что-то придумать. Диодные лампочки. Ну, аккумулятор, правда, большой. Но не очень большой, но такой, что на машине можно его отвезти, перевезти. Конечно, на мотоцикле или там поменьше машины не привезешь. Все это груз. А так, балдеж. Посмотрите, все, столик я сейчас на газовой плите приготовлю себе ужин небольшой. Надо будет перекусить, пойти дальше рыбачить. Так что вот такие красоты природы. Такой отдых. Вот. Все для вас снимаю. Красоту вечернюю. Кострик классный. Приятно глазу смотреть. Глаза отдыхают. Очень полезно смотреть на него. Красота. Кострик горит. Тепло дает. Пойду готовить себе ужин небольшой на газовой горелочке. Добрый вечер. Вот решил приготовить себе ужин небольшой. А небольшой это ужин 2 яйца на скорую руку. Так что я один. Такой компании нету, чтобы много готовить. Мне хватит 2 яйца. У меня есть газовая горелка. Сейчас я сковородочку чуть-чуть прогрею, почищу ее. Она мытая, но так, для того, чтобы немного хоть кипяточком обдать, чтобы немного сбить пыль, грязь небольшую, как говорится. Но чтобы было нормально. Может даже с лучком приготовим, поджарим. Так, классно. Сделаем потом чайничек, чайку попьем. И себе очень, очень прекрасно. Не нужен нам берег турецкий или там египетский. У нас свой берег. Правый берег, левый берег. Все классно, красиво. Люди должны уметь просто-напросто отдыхать. Не то, что где-то там на юге или еще где-то. Человеку везде приятно и комфортно. Чтобы было главное настроение у человека. А если без настроения, везде плохо. И даже, может быть, и в Турции, и в Египте будет плохо. Надо быть оптимистом, любить природу. Конечно, хорошо побывать на море, покупаться в теплом бассейне, в теплом море, рыбок посмотреть, дайвингом поплавать. Это тоже классно, красиво. Но у нас тоже есть места красивые, речки красивые, таежные. Классно. Рыба есть, правильно. Красивая у нас, северная. Хариус, например.
вкусный. Вот. Так что. А насчет подводной рыбалки, охоты мы еще покажем. Походим, посмотрим, что у нас в реке водится. Думаю, что это будет тоже нормально. Видео хорошее. Потому что ребята показывают некоторые. Интересно. Я в свое время покупал такое снаряжение в Черногории, когда был. Купил костюм дайвинга, ружье, ласты, маски. Все это было. Но это было так давно. Раньше не было ютуба. Чисто для себя снимал. Где-то архив надо поднимать, посмотреть, где-то, может, и найду что-нибудь. Занимался этой подводной охотой в свое время. Но время идет, сейчас стало поинтересней, можно выставлять, чтобы люди смотрели, любовались природой. Ну, вот так чуть-чуть кипяточком ополоснул. Сейчас ее подсушу, сковородочку. Маслица подолью. Взял небольшую бутылочку с маслом. Перелил бутылочку в другую. Потому что большую не стал тащить. Не хватит. Рыбку поймаю, пожарю рыбку. Ну а так, сейчас пока яйцо. Быстрый ужин называется. Ну все, вот сейчас она у меня подогрелась. Маслица полью. Опа-да. Все. Лучку постругаю. Правда, что-то у меня не очень ровно стоит плиточка. Ну, сейчас я ее подровняю немножко. Может быть, чтобы она... Вот так вот. О, комарики появились. А че жрут? Через штаны прокусывают. Надо что-то другое, наверное, одевать. Поплотнее материал какой-то. Ну, я так, по-свойски, для себя немного настругаю лучку. У меня кострик сзади горит, не видно его, да? Ой, кострик видно? А, вон он там, да? О, за мной как раз попадает. Не видно его. Я, в принципе, сейчас 50. Вот. Лучок. Видите, все шкварчит. Я не готовлю изысканных блюд. Я же рыбак, охотник. Зачем мне там всякое разное? Мне на быструю руку чаек, яйцо. Это в компании можно там приготовить, покушать что-нибудь такое интересное на компанию. Тогда, да, тоже интересно. Да, что ж. А мне так хватит это. Ну вот причерело. Лишь бы не подтянуло дождика. Так-то вроде хорошо. Но если вдруг дождик пойдет, придется палатку раскрыть и спрятаться в палаточку. Вот так все хорошо. Лучок сейчас поджарится. Сейчас, наверное, чуть-чуть колбаски добавлю. Так, где у меня колбаска? Ах, запах пошел какой классный. Лучок.
Пойду поужинаю, чаек уже почти закипает. Сейчас пойду поужинаю. Пойду порыбачу немножко еще, закину. Может, наверное, надо чаю попить, скорее всего. Кофе я уже пил. А, нет, у меня есть еще, в принципе, вот что у меня есть. Есть пряники. Ой, вкусные. Есть сливки. Сейчас мы намешаем немножко и попьем. Вкусный. Скорее всего, чай, наверное, попью. Чай. Не знаю, помидорчик, огурчик где-то на завтра, на утро. Пока не будет тогда. Слишком много. Так. Где у меня чай? Сейчас найду чай. Вот он сюда. Чаек заварю. Специального нету заварочного чайника. Не брал. Ну, ничего страшного. Заварим. Чаек не разовый. Заварим чаек. Да, нормально. Вот так. Заварим на чаек. Нормально. Заварочный. Все, закипает чайник. Сейчас мы попьем. Видите, задымел, запарил. Все, можно, в принципе, выключать. Вот так. Вот так хорошо. Сейчас мы еще заварочку зальем, заварим. Ну, и свежачок чай попьем. О, классно. Все. Стороночку отодвинем. Все запарили, заварили. Мы ее немножко сюда поставим. Крышечкой прикроем какой-нибудь. Хотя бы вот этой. Из-под яйца. Такой крышки отдельно нет, конечно, но нормально, в принципе. Вот так. О. Все. Приступаем к ужину. И вам что желаю?